Если в вашем окружении есть люди, которые отрицательным и негативным образом влияют на вашу жизнь, постарайтесь ограничить максимально общение с такими людьми. Такие люди создают вам очень много подводных камней, преград, препятствий на вашем пути. Постарайтесь отсечь ненужных людей из своей жизни как можно быстрее. А те люди, с которыми вы бы хотели восстановить общение, связь, вы должны максимально приблизить свое желание и сблизиться с людьми, которые вам дороги. Ваше будущее, оно светлое. Вы убираете ненужных людей из своей жизни. Вы выходите из трудностей. Вы объединяетесь с теми, кто вам дорог. Впереди вас ждут перемены, переезд, светлая дорога в будущее. И пусть